А, да? Улицы не Она говорит, ням, ну типа, давай да, же, да, я пошла. Молимся Богу, призываем имя Божие. Я вам хочу сказать, оставить только несколько мыслей, несколько мыслей, чтобы вы рассудили и посмотрели, вы знаете, на нашу жизнь и правду ли я говорю. Вы знаете, друзья, хочу вам сказать, что когда-то Сын Божий, мы празднуем сейчас Пасху, Он пришел в этот мир 2000 лет назад, примерно там, кто как считает, я имею в виду, что пришел Сын Божий на эту землю. Иисус Христос, который оставил своего Отца, оставил ангелов, оставил то, те места, где нет выстрелов, нет войн, нет беззакония, нет греха и нет зла. И Он пришел к людям на эту землю, к вам и ко, и, ну, и ко мне, вот таким людям, которые просто жили 2000 лет назад и которые живут сегодня, потому что Слово Божие, которое оставлено для того, чтобы мы уверовали и спаслись, оно живо и действенное, Слово Божие говорит, и оно острее меча бою до острова, который проникает до разделения духа и души. И вы знаете, друзья, и Сын Божий пришел, Ему было что оставлять. Ему было что оставить и прийти в этот мир для того, чтобы люди Его посмеялись над Ним, оплевали Его, ругались над Ним, били Его по лицу и в конечном итоге Его распяли. Это об этом говорит Слово Божие, это есть правда. И это есть истина. Об этом описывает э, Слово Божье, об этом говорит Евангелие. Вы знаете, друзья, я смотрю, как сегодня Бог заботится за вас, за людей, за каждый город, за каждого человека, желая не только накормить и напоить, но желая подать пищу духовную для духа и для души, для нашего сердца и для нашей внутренности, чтобы наша душа, она спаслась. Потому что мы люди временные на этой земле, а душа, она вечная. Она а душа, друзья. Вы знаете, у нас за два дня, мы, мы добирались с Мишей, было две возможности уже, чтобы наши души с ним отправились. Вчера мы попали в аварию, я в тот раз был на зелененьком бусе, если я не ошибаюсь у вас. Вы знаете, мы разбили одну машину 50 километров от Покровска, попали в аварию. Сейчас мы сегодня едем, проезжаем Белицкое, проезжаем и дрон, этот самолет прямо в нашу машину, в эту бьет. Вот все, что, какие повреждения, один осколок, где-то сзади 10 метров бахнуло, и вот, мы смотрели, то, что помято. Вот, я имею в виду, ну, то, я не знаю, что, то, наверное, креста. В общем, вы знаете, друзья, я хочу вам сказать, что, вы знаете, э, ну, мы понимаем, я как бы понимаю, куда я выезжаю, знаете. Бог, я благодарю, что Бог хранит, вот до сегодняшнего часа и до сегодняшнего дня, несмотря ни на что, мы стоим перед вами, потому что Бог, Бог, Он за нас, вы знаете, и посылает нас, и благословляет в наших путях и в наших дорогах. И Он сберег, чтобы мы доехали до вас. И не для того, чтобы мы вашим только собачкам привезли корм, вы понимаете, и вам. Для вашей души, для вашего сердца сказать, что Бог, Он переживает за бессмертные души, желая сказать слово спасения, желая простить. Но Он прощает только тех, вы знаете, как Он, понятно, что мы Его, как бы, можем сказать, мы с Богом, как один человек говорит, я не ссорился с Ним, мы Его не обижаем, да? Но наши дела или наше беззаконие, когда дети ругаются или там с родителями, да, или какой-то конфликт происходит. Чтобы пришел мир, должен кто-то сказать, прости, отец должен сказать ребенку. Было, было такое, знаете, когда я дома разбирался, у меня шестеро детей, и я разбираюсь, кто виноват, и кто-то незаслуженно мог получить, да, ну так бывает, там, он как оказывается потом, что он был не виноват, и что что-то случилось. я подхожу, говорю, сыночек, прости меня. А бывают дети, плохо себя ведут и говорят, папа, прости, пожалуйста, нас. И вы знаете, друзья, чтобы пришел мир, Бог к нам, Бог нас не огорчал. Он все делает человек, он делает только добро. Друзья, но вы знаете, когда человек приходит, говорит, отец небесный, прости меня, помилуй, смилуйся, прости мои грехи, беззаконие, он прощает. Как добрый отец, когда его дети, мы все с вами просим у него прощения. Поэтому давайте мы все помолимся вместе с вами, призовем имя Божие, чтобы Бог помиловал, простил нас и смиловался над нашей землей и над нашими душами. Аминь. Аминь. Добрый Иисус Христос, Божий Сын, в этот чудесный день я благодарю Тебя, что я могу быть со всеми этими людьми, Боже, живой и здоровый, видеть их живыми и здоровыми на этом месте, Иисус. Ты сохранил, Боже, на пути, на дороге, чтобы мы доехали сюда, Боже. Ты сберег и дал возможность увидеть нашими глазами всех этих людей и сказать, Боже, Слово, Твое, Боже, для каждого и человека. И это есть сегодня Твоя милость, Боже. Есть Твоя милость сегодня над нами, Твоя защита, Твоя ограда и Твоя охрана, Боже. Ибо Ты сберег и Ты помиловал, Боже. Благослови, чтобы то слово, которое звучит сегодня, и говорится о том, что Ты любящий Бог, который прощает беззаконие и грехи, оно достигло сегодня каждого сердца. Оно достигло сегодня каждой души.